Я думаю, что на сегодняшний момент большая, скажем, здесь сейчас мяч все-таки на поле у производителя, потому что достаточно много мы сегодня видели и банков, и фондов, и проектов технической помощи, которые помогают в, в доступе к финансированию, которые предоставляют достаточно интересные программы, достаточно хорошие условия для работающего бизнеса, которые готовы и хотят работать с бизнесом и здесь. А, необходимо желание и практический подход а, самих компаний, которые работают в агросекторе. То есть понимание требований инвестора, понимание того, что денег просто так никто не даст. То есть да, ну, компании часто говорят, ну, там, нам никто денег не дает и так далее. Хотя здесь даже вот, там, простое оформление а, своей бизнес-идеи, проекта, а, подготовка или просчет каких-то хотя бы базовых показателей проекта, это уже очень хороший старт, и это уже начало работы. И очень много компаний ищут, хотят и готовы инвестировать. Ну, например, у нас сейчас 22 проекта в Украине, из которых половина проекта, то есть половина стоимости, то есть 22 проекта, это порядка 300 миллионов евро, и половина наших, скажем так, половина бюджета данных проектов ⁇ это свиноводство. То есть это компания, в которой работают в Киевской области, в Анафранковской, Львовской. Тарнопельская область, то есть это большие ценоводческие комплексы, очень интересные проекты, при этом во всех проектах очень большой акцент идет на корпоративную социальную ответственность, то есть уделяется внимание охране окружающей среды, охране труда и ну, таким вот аспектом, которые в глазах иностранных инвесторов является неотъемлемым компонентом успешного бизнеса, тем более аграрного, который очень близок к земле и к людям. Но опять же, как говорила моя коллега, вот этот вот виртуальный потенциал нужно перевести в реальный потенциал то есть здесь достаточно здесь необходимо оформить те прекрасные бизнес идеи которые у нас есть и подготовить какие-то ну, базовые расчеты которые покажут интересность и выгодность этого проекта как для компании, которая предлагает его реализировать, так и для инвестора, который э, заинтересован в том, чтобы заработать деньги. Потому что ну, сельское хозяйство, оно очень важно, оно очень украинцам близко, то есть это вот часть украинской души. Но необходимо помнить и о том, что инвестора смотрят на бизнес как на средство получения дохода. То есть и для инвестора всегда вопрос в том, а какие показатели доходности проекта будут. Поэтому здесь необходимо самим предприятиям приложить усилия для оформления своих бизнес-идей.